произведения на букву В. «Война и мир», «Всадник без головы» и «Вино из одуванчиков». 3 писателя на букву С. Салтыков-Щедрин, Солженицын и Стругацкие. 3 произведения на букву М. «Мастер и Маргарита», «Мэнсфилд Парк» и «Мадонна в меховом манто». 3 произведения на букву А. «Алые паруса», Анна Каренина и Аня из «Зеленых мезонинов». 3 писателя на букву А. Ахматова,